Итак, мы подошли к еще одной точке. Здесь проходит специальная процедура, как бы, и делается такая штука, как бы своего рода молитва перед тем, как подняться на гору Серепады. У нас здесь благовоние, нитка с иголкой проволока и травы. Итак, продыкаются травы проволокой, загинаешь конец. Я уставший, мы поднялись, почти три километра прошли уже по дороге. Вытаскиваешь иголку, она здесь просунута так, интересно. Походу дело заржавело. Так, ходишь конец. Просовывая нитку в иголку, ее нельзя мочить. Нужно просунуть ее, не мочая вообще никак. Вот у меня почти получилось. Вот. Получилось, я просунул ее. Нужно завязать несколько узелков, проткнули. Вот оно получается так. Дальше эти травы протыкаются тоже той же самой иголочкой. Вот так, чтобы иголка не вылетела бы. Вот так. так. Берем это с собой. Берем это с собой. Сейчас вытащу благовоние. Здесь осталось только три благовония. Вот они. Пошли за Так. Маленькая статуя Будды. Зажигаем благовонию. Так, где же благовонию? Произносится какая-то молитва, которую я не знаю, если честно. Я не буддист. Но. Оставляешь это все вот здесь. Так, пошли дальше. Вы видите, здесь очень много людей, которые уже прошли. Здесь очень много ниток, и тут они на самый верх, как вы видите на видео. Итак, берется, оставляешь это здесь. По ходу дела, пока поднимаешься наверх, у нас остался где-то около километра подняться на самую вершину. Как бы просишь Будду, чтобы он тебе дал бы длинную жизнь по ходу дела, когда ты поднимаешься наверх, разматывая нитку. Молишься, что все какие у тебя болезни были бы, что они бы у тебя ушли. И что ты не будешь носить очки и никогда не будешь использовать трость в старости, чтобы он дал тебе длинную жизнь. Итак, поднимаемся наверх. Это не обязательно произносить вслух, Просто надо разматывать разматывать ниточку. Делайте просто вот так на пальце, и нитка будет сама разматываться. Главное не уронить просто за собой. Вы видите, здесь их тысячами просто. Не советуется идти вот туда именно, потому что там очень много иголочек. Потому что каждый человек оставляет иголку. Итак, идем. Молимся про себя. уже почти подходит к концу и так здесь негде ее привязать просто оставляешь ее здесь а вот она где вот, вот. просто оставляешь ее здесь закручиваешь где-нибудь и идешь дальше как правило в буддизме молится в первую очередь за себя а потом уже за людей, которые близкие тебе. Так что